нас из приобретений. Тут несколько кисточков, несколько валиков. В Лидле была акция, промоция, и мы купили. А это, посмотрите, я купила вот такую штуку. Я вам показывала в прошлых роликах и рассказывала о том, что здесь очень много улиток. А так как у нас есть собака, чишка мелкий, то здесь написано, что его можно применять, если есть домашние животные. Оно не вредит ни птицам, ни зверям. Поэтому, не знаю, я почитаю инструкцию, посмотрю, когда его можно будет начать применять. Может быть, сейчас стоит его рассыпать. Если у вас есть опыт в применении такого средства, то напишите, когда мне нужно его рассыпать. Либо сейчас, когда улитки спят, либо уже, это сейчас что у нас, середина марта примерно, или же мне, может быть, его в апреле или в мае, когда вообще его обычно применяют. Поэтому, если знаете, то напишите. А это, посмотрите, пока мы не подключили газовый котел, как-то мы прикупили себе вот такой газовый типа камин. Сейчас мы его сегодня наполнили баллон. Хотим немножечко прогреть стены. Хотя я не знаю, целесообразно ли это, потому что ночью опять будет холодно, мороз будет. Так. Ну а еще вчера Гена тут разбирал, получается, вот эту газовую плиту, которую тогда бездомные разбирали, до конца не доразобрали. Короче говоря, мы ее сдадим на металлолом. И сегодня вечером поедем смотреть газовую плиту бэушную. Я там присмотрела, договорилась уже с человеком. И вечером поедем посмотрим, что там за газовая плита. Он продает ее за 250 злотых. Посмотрим. А на выходных мы планируем вот это вот сбить, вот эту всю плитку. И уже начать решать что-то вот с газовым котлом. Хочу сегодня вымыть трубу, посмотрите. Она жирная, грязная, хочу ее, ну, вообще отмыть. Прежде чем котел сюда повесить, конечно, мне хотелось бы сначала заняться вот стеной, потому что когда уже будет висеть котел, что я уже могу здесь делать под ним? Не знаю, поэтому хотелось бы вот это сегодня пошкрябать. Что еще, что-то сделать для того, чтобы можно было уже им заняться. Ну да, если ножки прикрутить, сразу можно будет его передвигать из комнаты в комнату. Заработал каминчик. Аж на таком расстоянии чувствуется жар. Ну, здесь написано 4,2 киловатта мощности. 4,2 киловатта. Здорово, что он на колесиках и прям, ну, жарко идет. Да, нам, конечно, нужно стены обогреть хоть чуть-чуть. Потому что пока мы не установили газовый котел, здесь просто холодина. Сегодня даже на улице теплее, чем в доме. Вот, интересно. Ты выключил? Запускается. Ну, еще нравится, что здесь система опрокидывания, да, есть? Да. Что если вдруг он упадет, оно отключится и все. Сработает предохранитель. Ну, такая штука. А это, посмотрите, мы купили в Пронатуре. Мы за него заплатили 375 злотых. И здесь такие правила. Я почему-то думала, что когда мы его заполним, этот творог большой, мешок, то мы
а потом вызовем этот эвакуатор, позвоним на Пронатуру, и у нас заберут вот этот мусор, который мы здесь накопим. Как в том анекдоте, да? Кудрявые гвозди. Все зашпаклевали. Ну да, постепенно. Запивали тут его через... Забивали, конечно. Ой. Чего зацепить-то? Супер. Посмотрите, насколько светлее стало в комнате. Вообще. Где же мои запчасти? И все потерял. Теперь можно поближе посмотреть. Нужна лестница, чтобы залезть на крышу и посмотреть, что там. И пора разбирать печь на днях. Жарко стоять возле этого камина. Так, ну и теперь озвучу, зачем вот эти штучки я покупал на Алиэкспресс. Вот, она состоит из металла, ставится вот сюда, прикручивается, там проставочка еще есть. Вот. И поворачивается окошко, потому что пластиковое окно достаточно надавить здесь или там, и его можно сломать. А это блокиратор. Это такой ты поставил в той комнате, да? Да, покажи там. А я сейчас покажу. Вот, смотрите, вот такой вот блокиратор. Дверь закрываешь. Вот так. И все, уже никто не проникнет. Потому что я уже говорила, что бездомные проникали, да, вот это вот окно, оно было сломано. Это мы сейчас открываем все, потому что на улице теплее, чем в помещении. Ну, вот еще дополнительная защита. Вот, то есть мы повернули ключик раз, и уже оно потом не откроется. Если там проволочку какую-то сюда засунуть, там удавочку, оно не будет вот, открывать его. То есть разве что остается разбить окно, потому что по-другому уже сюда вроде как не должны его взломать и влезть. Вот так вот раз, все, вот оно не поворачивается. Открываем, все, окно поворачивается. Это ты на Алике покупал, да? Да, на Алиэкспрессе. Ага. Окей. Вытащить. Здесь на окне вот стоит такая штуковинка интересная. Кто-то будет спрашивать, что это. Это клапан приточной вентиляции. Вот здесь он открывается. И проветривание идет, микропроветривание. Потому что раньше, когда были деревянные окна, в квартирах, домах, более приход свежего воздуха был. Когда мы ставим современные двери, окна, мы герметизируем дом. Даже многие, вот я скажу пример, когда-то я занимался там шабашечками и все такое, ну, всем такое было. Приходит человек, говорит, я поставил вытяжку итальянскую,
1200 кубов должна она воздуха там высасывать. Говорит, она не работает, плохо тянет. Вот. Прихожу к нему в гости, говорю, включай вытяжку. Вот. Он включил вытяжку, говорю, закури сигаретку. Он встал, закурил сигарету. Смотри, говорю, дым как идет. Подхожу к окну и просто его открываю на проветривание. И мгновенно весь дым, который у него, вокруг него был, ушел в вытяжку. Говорю, видишь разницу? Говорю, надо ставить или в окно приточный клапан, или есть специальные системы, которые ставятся под подоконник приточный. И тогда, говорю, будет у тебя все нормально работать. Вот. Ну и конструкция бывает разная, и соответственно по ценовой категории. Пока Гена занимается окнами, а я тут стою и шкрябаю. Постаралась отмыть трубу. Вода, правда, в кране бежит прям коричневая, сильно ржавая, но все равно как смогла отмыла. И шкрябаю пока шпателем вот это все. Установили. Это на это окошечко, это на это. Раз. Два. Все. И плюс на ключик. Раз. Все уже. Это уже такое лишние предосторожности. Ну и все, в принципе, на сегодня все. Мы сюда приезжаем только набегами, потому что мы не можем оставлять Юлю надолго одну дома. Кстати, вот это вот тоже надо выбить. Будем печь выбивать, и это сразу выбить, а там надо будет забетонировать. Потому что сюда ходить и даже Юле на коляске выезжать на инвалидной, здесь просто, ну как, никак. Она не пролезет ничего, не проедет. Вот. На сегодня, пожалуй, все. Жалко, конечно, что так мало времени у нас. Мы сюда буквально приезжаем на пару часов. Может быть, у нас помощники придут в субботу-воскресенье, друзья. И, может быть, мы чуть больше сможем здесь чего-то сделать. Ну вот, съездили мы, забрали газовую плиту. Обошлась она нам в 220 злотых. Она полностью газовая. Хотелось, конечно, с электроподжигом. Но уже там комфорки. Вот. На улице темно уже. Но зато она у нас есть. Все, теперь можно и домой.